Друзья, приветствую вас. Ну вот и прошел месяц с нашего последнего эфира. Значит, сегодня, так, Значит, сегодня, сейчас звук у нас. значит, сегодня, Так, сегодня у нас небольшая экскурсия по офису, затем 5 новостей и вопрос-ответ. Вот. Ну, прям таких бомбических и взрывных новостей сегодня не будет, но так и тем не менее интересные вещи я расскажу. Ну что, Максим, давай сделаем сейчас экскурсию по офису, и поэтому я вот одел наушники, чтобы можно было перемещать спокойно камеру. Вот. После экскурсии заменим на микрофон. Ага. Привет из Байкальского края, привет. Так, ну что, ребят, сейчас мы находимся в нашем офисе, это город Дубай, это 600 квадратных метров пространства. Пока нас здесь немного, здесь находится 6 членов нашей команды. И я надеюсь, в ближайшие полгода мы перевезем большую часть команды уже сюда. Почему сюда? Потому что это центр событий сегодня. Известно, что Дубай – это такая наиболее активно развивающаяся территория. Кроме всего прочего, рядом находятся такие страны, как Саудовская Аравия, Кувейт, Бахрейн, Катар, Оман. А все эти страны, они имеют определенные амбиции в вопросах девелопмента и строительства и видят свое будущее прежде всего через возведение новых городов, таких как, например, проект Саудовской Аравии, проект НЕОМ, который предусматривает несколько новых локаций, вот, в которые входят там проект City Line. Я думаю, многие о нем уже слышали. 120 километров линия. Это большой город, изготовленный по самым современным технологиям. Но я сегодня не могу представить современный город без зданий, которые могут себя обеспечивать электрической энергией. Вот. Но пока, на сегодняшний день, пока это проект, пока у нас нет еще объекта в реальном масштабе. Вот. Но в какой-то момент мы обязательно, конечно, к этому вопросу подойдем ближе. И, кстати говоря, наш архитектор Руслан, главный архитектор Руслан Балаш сегодня находится во Вьетнаме. Я напомню, подписано соглашение с вьетнамской стороной. Ну, соглашение пока такое, как это сказать, особо не обязывающее обе стороны, да, к сотрудничеству, но однозначно интересы мы наблюдаем. Руслан там находится с тем, чтобы подготовить архитектурную концепцию с учетом культурных традиций Вьетнама. Это здание должно будет наше здание должно будет стать центром такого нового города. Не могу сказать, что он небольшой, планируется он большим, и его хотят сделать вьетнамская сторона главным зданием. Я компанию не могу называть название в эфире, но любой, кто посетит наш офис здесь, в очной беседе, я, конечно, могу и показать ей этот договор и название компании. Дело в том, что в этом договоре у нас как раз идет речь о том, что мы не разглашаем эту информацию, эти сведения в средствах массовой информации. Вот. Ну, а YouTube это уже сегодня средство массовой информации. Ну что, друзья, здесь у нас представлен наш макет. Такого же типа макет у нас стоит в Москва-Сити, в торговом центре Афимол. Такой же макет у нас представлен в городе Санкт-Петербурге, это торговый центр «Лето». Такой же макет мы установили в городе Казань, называется Казань Молл, в районе фудкорта или, ну, рядом с магазином Zara, по-моему, его можно найти. Вот так. И четвертый макет, он находится здесь у нас в Дубае. Вот. С его помощью мы рассказываем
о возможностях этой технологии, какие задачи она решает. Вот. Я напомню, что здесь мы насчитали более 30 задач, которые невозможно решить так хорошо и удобно в существующих городах, вот, при существующих технологиях, а здесь они решаются. Одна из таких задач – это снижение температуры воздуха в городской среде. Мы все знаем, что в городе всегда температура как минимум на 10 градусов выше, чем в лесу или в парке большом. Вот. И если у нас верхний уровень создается полностью зеленым, а здесь у нас предусматривается большое количество зеленых насаждений, отсутствие транспорта, какого-либо транспорта, отсутствие каких-либо аудиозагрязнителей, таким образом мы эту температуру снизим, что само собой очень актуально для такого региона, как Объединенные Арабские Эмираты или рядом находящиеся страны, потому что люди видят проблему номер один – это высокая температура, которая начинается с конца апреля до середины октября. И если нам удастся на 5, 6 или даже 10 градусов ее снизить, то, конечно, это будет большое достижение. Поэтому мы сегодня готовим уже ролик именно по Дубай. Он будет подобный тому, как мы подготовили ролик по территории Москва-Сити, прилегающей к Москва-Сити. Это будет уже конкретная привязка к конкретной территории. Эта территория находится рядом с Emirates Mall. Вот. И в этом ролике мы полностью хотим описать, как, что, в какой момент делается для того, чтобы эта технология могла быть использована на территории города Дубай. Вот. Ну и в дальнейшем у нас также планы такие ролики подготовить и для Бахрейна, и для Катара. Вот. Контакты к тому, чтобы показывать эти ролики первым лицам, мы уже постепенно приобретаем и налаживаем. Так, ну что ж, здесь я вам скажу, ребят, очень комфортно. Такой формат очень, я считаю, приемлемый. Это такое единое пространство, где все друг друга могут видеть, наблюдать, быстро задавать вопросы при необходимости. То есть это лучше, чем какая-то кабинетная система, это лучше, чем какой-то небоскреб, где там подходишь и ждешь лифт несколько минут. Вот. Так, ну, собственно, обзор Максим ты сделал, да? Давайте, пока Максим сделает круг, а я пока займу свое место. Сниму наушники и одену микрофон. Если не будет слышно, вы, пожалуйста, мне об этом скажите. Ребят, ну что, проверка звука? Угу. Раз. Так, ну что, у нас сообщение. Ага. Анил Кумар. Ага. Добрый день всем. Так, привет из Ростова-на-Дону. Привет из Забайкальского края. Всем привет. Скажите, пожалуйста, как обстоят дела с патентами? Так, ну что, с патентами. Ровно месяц назад, в прошлый эфир, я сообщил о том, что мы получили решение о выдаче патента на территории Соединенных Штатов Америки по проекту «Город Логистик Экосистем». Вот. Это, несомненно, важная новость, потому что патентные ведомства, некоторых стран, они ждут
как отреагируют более крупные какие-то государства, да, с более развитой системой, значит, по патентованию тех или иных устройств. Вот. По другим странам пока новостей у нас нет. И, кстати, знаете, с патентами вообще не все так просто. Вот, например, у нас есть сегодня патент, который действует до 2037 года по проекту «Ветер», который выдан на территории Российской Федерации и еще в 6 или 7 странах мира уже на сегодняшний день. Да? И сложилась, значит, такая ситуация. Патентное ведомство «Сибирь-Патент» заключило соглашение с компанией, которая находилась в Дубае. Это было порядка 2 лет назад. Ой, может быть, новости сначала рассказать? Так, не, ладно, закончим. В общем, заключили соглашение, выдали им доверенность, и эта компания, она просто пропала, она перестала выходить на связь. Нашли другую компанию, также сделали оплату их работ, выписали доверенности, но начался ковид, и был локдаун, и это патентное ведомство в Объединенных Арабских Эмиратах не работало. После того, когда открылось патентное ведомство, документы были представлены, но была ошибка в доверенности, значит, фамилии одного из патентных поверенных. Поэтому пришлось очень быстро переделать эту доверенность. Это все было на территории Российской Федерации, то есть ее нужно посетить нотариуса, затем отдать на верификацию, то есть перевод сделать, потом заверить этот перевод и затем отдать на верификацию ее в посольство Объединенных Арабских Эмиратов. После верификации ее получить и отправить сюда, в эту самую организацию. Так вот, все эти процедуры были сделаны, а когда, значит, вот эта вторая организация, находящаяся на территории Объединенных Арабских Эмиратов, обратилась сюда, патентное ведомство, нам сообщили, что вы опоздали на 2 дня. Вот. Но я же люблю предусмотреть максимум, да? Поэтому что было сделано, что было предпринято? Первый патент, он у нас не включал в себя, первая патентная формула, она не включала в себя ту самую статичную ось, без которой можно реализовать, но это будет сложновато, такое здание. Поэтому после таких новостей была подана еще одна заявка, где уже была включена эта самая статичная ось в обновленную патентную формулу. И буквально 2 недели назад мы получили патент на территории Российской Федерации. Он действует. Также мы подали заявку PCT в Швейцарию, где мы, несомненно, получим необходимые нам документы. Таким образом, у нас появилось еще на сегодняшний день не менее 22 месяцев для того, чтобы подать заявку в патентное ведомство Объединенных Арабских Эмиратов. То есть все равно мы добьемся и получим патент на территории Объединенных Арабских Эмиратов. И срок, самое что интересное, срок обновленной этой патентной формулы, этого патента до 2041 года. Вот. Вообще я, конечно, понимал, что про эту статичную ось мало кто способен догадаться и вообще заняться этим, и нас опередить, и запатентовать. Я хотел это сделать позднее, непосредственно уже, когда мы приступим к строительству самого здания. И тогда, когда уже будет это очевидно для тех, кто будет присутствовать на этом строительном участке, тогда уже в этот момент, чуть-чуть раньше этого момента, и подать эту самую заявку. Вот таких еще заявок с новыми интересными вещами для проекта «Ветер» уже есть 3. 3 это относительно подшипника, очень интересный там подшипник. Вот, относительно аэродинамического щита и относительно аэродинамических лопаток. Поэтому мы все время будем что-то еще улучшать, в наших планах что-то еще улучшать, дополнять и
подавать еще заявки для того, чтобы как можно дальше отодвинуть нашу монополию на использование этой технологии. Ну, рыночная экономика, ребята, она диктует свои условия. Дело в том, что у нас сегодня уже более 25 тысяч инвесторов со всего мира, и каждый из них, ну, многие из них хотят получить прибыль, и поэтому я должен действовать, учитывая их интересы, потому что именно с помощью инвесторов нашего проекта у нас появилась возможность присутствовать на территории Объединенных Арабских Эмиратов, иметь здесь офис, оплачивать труд наших сотрудников, участвовать в выставках, форумах и диалогах на предмет использования нашей технологии. И вот совсем недавно состоялась у нас выставка «Архимед». Вот. Новость об этом появится через 5-7 дней. Это на самом деле важный. Выставка не глобальная, она не гигантская, но она достаточно важная. Дело в том, что много очень посетителей относят себя к научным сообществам, и поэтому мы приобретаем там прежде всего контакты, которые нам потребуются при более детальном проектировании самой ветроэлектростанции. То есть это аэродинамики, которые думают о ветре, о ветроэнергетике уже там, более 30 или 40 лет своей жизни, поэтому это очень важные люди. Они обязательно нам понадобятся, и такие контакты мы приобрели. Также у нас состоялась выставка в Турции. Выставка называлась Solarix. Новость об этом выйдет через 3-4 дня. Мы планируем принять участие, вернее, мы уже оплатили наше участие. Это платный форум, значит, называется он так. Инновационный саммит, организованный правительством Эмирата Шарджа. Вот. И там туда мы доставим наш макет, включающий в себя 2 технологии «Город» и проект «Ветер». Также там будет, значит, презентация этого проекта для большого количества, для большой аудитории. Обещают нам, что там будет до 1500 человек. Также мы планируем посетить в апреле месяце энергетический форум в Санкт-Петербурге и там поискать полезные контакты и провести презентацию. Так, ну что, и мы установили в городе Казань макет проекта, аналогичный этому, вот, но только уже более, наверное, еще более продвинутый, более технологичный и более приятный для восприятия. Хотя качество макетов наших очень хорошее. Те, кто видел макеты в Дубае, и видели наш макет, они говорят, что, ребята, у вас получается лучше. Наверное, потому что мы с душой подходим к этому делу. Так, и появился у нас макет в торговом центре в Иркутске. Это макет проекта «Ветер». В наших ближайших планах это сделать презентацию на территории Индии. Это будет точная презентация. Один из членов нашей команды, это будет Максим Первой. Сейчас он получает визу в Индию. Он должен будет собрать там аудиторию, организовать Zoom-конференцию с присутствующими, и будет тема «Вопрос-ответ». Очень много у нас инвесторов из Индии. Вот. Ну и также в дальнейшем у нас есть план открыть офис во Вьетнаме. Вот. Это уже назревает, и я думаю, что это будет очень даже полезно. На этот счет, я думаю, в конце мая Максим также будет этот вопрос решать уже на территории Вьетнама. Так, ну вот Александр пишет, что у нас новенького. Но глобально ничего, продолжаем движение вперед. Так,
Вадим пишет, когда примерно начнутся работы по проектированию и строительству первого объекта? Да, по проектированию. Максим, дай мне, пожалуйста, проектик. Макс, проект, дай, пожалуйста. Сейчас, ребят, по проектированию я вам сразу дам ответ. Проект. Угу. Sorry. Не будем откладывать в долгий ящик ответ, поэтому сразу представим те документы, которые у нас на сегодняшний день уже есть. Так, ребят, у нас на сайте есть новость, уже вышла, да, по-моему, да, о проектировании, Максим? Максим просто в наушниках эфир слушает с опозданием чуть. А у нас новость о проектировании же вышла на сайте. Ребят, у нас есть новость о проектировании на сайте. И в этой новости представлены 4 ссылки. Вот. В каждой из этих ссылок есть документы, относящиеся к проекту здания, проектированию здания. Вот. Поэтому каждый из вас может ознакомиться с этим материалом и уже увидеть наши проработки на эту тему. Наши проработки на эту тему и убедиться в том, что работа по проектированию, она активно идет вперед. Вот Руслан у нас, архитектор, сейчас находится во Вьетнаме. Он создает обновленную такую рестайлинговую архитектурную концепцию с учетом традиций и восприятия Вьетнама. Вот. И вот этот проект, даже если концепция будет обновленная, процентов 80 материалов из этого проекта, они нам будут пригодятся обязательно для проектирования по обновленной этой самой концепции. Вот. То есть я напомню просто как автомобиль, ребят. Вот автомобиль на 4 колесах, вот, но визуально они все выглядят по-разному. Принцип у них один. 4 колеса, руль и возможность движения по поверхности. Здесь мы используем обычные здания, 3, 4 или 5 зданий, между ними размещаем ветроэлектростанцию. Поэтому если даже дизайн автомобиля меняется, если мы спроектировали там, не знаю, Toyota Camry, а есть запрос на Toyota Land Cruiser, ну, процентов 50 знаний, знаний процентов 80, а процентов 50 технологий, которые применяются в Camry, они вполне способны быть использованы в создании этой машины, у которой 4 ведущих колеса. Так, что у нас еще? Так, расскажите, пожалуйста, по конструкции ветряка не будут ли мешать комфортной жизни вращающейся лопасти жителям здания? Есть ли решение по защите ветряка от пыли и так далее? Так, ну, относительно возможности мешать жителям, я это исключаю. Дело в том, что скорость вращения ветроэлектростанции 5-6 оборотов в минуту. Это небольшая скорость. И поэтому мы также используем аэродинамический щит, поэтому шума точно не будет. Если мы говорим там о каких-то вибрациях, я такой пример привожу, что если мы поддомкратим автомобиль и к колесу привяжем кирпич, будем вращать там, даже 10 оборотов в минуту, мы все равно вибрацию никакую не почувствуем, потому что скорость вращения, она небольшая. Вот. От пыли, ну, такого от мусора защищать, я уже такой город представил, совсем уже хаос, как в фантастических фильмах, да. Значит, от пыли не нужно защищать всю эту конструкцию, так же как, ну, парус на судне тоже не нужно защищать, потому что пыль, она не вредит.
И те подшипники, которые мы будем использовать, пыль тоже, она не способна им будет навредить. Вот. И самое, что интересно, они еще по физике, эти подшипники, они просто не способны передать какую-либо вибрацию на конструкцию. Даже если такая будет, или просто какой-то порыв ветра, который может ускорить, сделать резкое ускорение вращения, то есть все это здание не почувствует. Давайте не будем забывать, что здание само по себе, ну, оно тяжелее, так, ну, может быть, в 100 тысяч раз, 100 тысяч, наверное, раз, да, чем ветроэлектростанция. То есть это просто пушинка по сравнению с массой здания, и поэтому какое-то влияние оказывать достаточно будет трудно этой самой ветроэлектростанции. Вот. Ну, также часто еще люди спрашивают о птицах и так далее. Ну, и я говорю, что, ребята, много ли птиц пострадало от вращающихся дверей в торговый центр или аэропорт? Вот. И, конечно же, нисколько не пострадало. Почему? Потому что скорость вращения ее совершенно небольшая, там, и тем более, что там обязательно нужно будет оставлять зазор для того, чтобы часть воздушного потока пропускать. Не менее 30% воздушного потока нужно будет пропускать мимо, то есть нашей установки, да, иначе ветер вообще запрется. Поэтому такого места, чтобы где-то кого-то зажало или там затянуло, или еще что-то, такого места просто-напросто не будет. Так, когда планируется запустить обновленный сайт? Так, ну вообще у нас есть действительно обновленный лендинг, но с ним еще нужно поработать. А сейчас все силы у нас брошены на обновление личного кабинета. Вот, дизайн по этому кабинету полностью готов. Бэк на сегодняшний день готов на 38% и фронт на 55%. Ну, наверное, это будет июнь месяц. Очень на это надеюсь. Вот. Так, магнитное поле Земли влиять на конструкцию никак не будет. Вот. Или были еще такие вопросы, а не будет ли это влиять на скорость ветра вообще на планете Земля? Нет, ребята, это никак не может влиять. Это такие небольшие конструкции, они не могут влиять на такие масштабные события, которые происходят на планете в виде ветра. Поэтому влияния негативного не будет. Напомню, ребята, у нас на сайте идет прямая трансляция наших рабочих прототипов, вот, которые установлены сегодня во Владивостоке, в Новосибирске. Также установлен он в Москве, но трансляция временно приостановлена, необходимо заменить камеру. Также мы планируем в течение месяца запустить трансляцию уже из Дубая. Прямо на нашем офисе установлен макет. И вы в прямом эфире можете наблюдать, как он работает. Относиться к нему нужно, к этому макету, так же, как к самолету небольшого размера, который способен показывать возможность полета, вот, но не способен брать на борт больше, чем 50 или 100 грамм веса. Если мы отмасштабируем его до необходимых размеров, то он сможет увезти даже 150 или 200 человек на своем борту. И здесь то же самое, ребят, все то же самое создание. Так, ну что, я вижу, на сегодняшний день у нас вопросов уже нет. Что, ребята, идем дальше? Ага. Максим, ага. У нас уже окончание. Так. Что, мы идем дальше, мы движемся, мы не остановимся. Никакие обстоятельства не смогут нас остановить. Да, может
снижать скорость развития, какие-то такие новости, вроде соответственно, пандемия, да, когда границы закрыты, когда сложнее делать точные презентации и так далее. Но так, чтобы остановить полностью и разрушить, такие обстоятельства трудно представить, потому что срок патентов у нас по проекту «Город Логистик Экосистем» до 2036 года, по проекту «Ветер» обновленный патент, как я уже сказал, до 2041 года у нас будет действовать, поэтому все переживем, здание возведем, покажем, как это работает, и начнем продавать лицензии по патенту. Инвесторы будут получать доход, ну а я буду получать радость от того, что проект нашел свое применение и реализацию, и получилось сделать пользу для окружающего мира. Спасибо, ребят, за внимание. Буду рад вас увидеть ровно через месяц. Всем пока.